Ну что, э, прежде, всего, прежде всего, я вас поздравляю с тем, что сегодняшнее событие состоялось. Э, почему? Вы знаете, в силу разных причин в последнее время все тяжелее и тяжелее собраться вместе, подарить друг другу хорошее настроение. В силу разных причин наш общегородской конкурс ⁇ Талант ⁇ уже не проводится осенью и уже не проводится не проводился и весной, а я ведь помню его еще когда вот где-то 73-74 год я выходил на сцену не подождите раньше еще в школе я забыл вот на сцену тогда еще не говорили дом культуры говорили театр вот на, на, на театральную сцену мы выходили пели там спектакли показывали было вы знаете довольно таки весело но Потихоньку, потихоньку. И тем не менее, э, я хочу сказать огромное спасибо всем тем людям, которые не успокаиваются, которые ищут возможности, несмотря ни на что, все-таки собирают наши каменецкие таланты, а наш город очень талантлив. Наша земля дает такие таланты, что это просто очень многие люди открывают глаза, вот такие большие широкие говорят, как? Из Каменец-Подольского, вот такие прекрасные э, вокалисты, прекрасные инструменталисты, вот. Э, театром занимаются тоже. Э, хочу сказать всем огромное, огромное спасибо, что вы пришли, что вы выступили, что вы э, храните в ладонях вот эту божью искру творчества. Дай вам Бог счастья, дорогие друзья. Ребятки, спасибо большое. Я вы знаете, сейчас не назову фамилий. Просто думаю даже, что мы мы не ставили оценок. Мы просто, знаете, критерий общий критерий, кто пройдет финал. Вот. Просто назовем фамилии. Почему? Потому что у вас у всех. Свои э, сильные стороны Кто-то где-то разволновался Кто-то немножко недоработал Кто-то не совсем удачно выбрал песню э, Кому-то просто не хватило Вот времени даже э, Ну по всякому бывает Вы знаете Даже элементарно Вот воды газированный попил и уже голос не тут, представьте себе. А кажется такая ерунда. А вот пить захотелось, горло пересохло. Что делать? Вот. Поэтому мы э, очень доброжелательно, э, очень, э, ну, не знаю, от души, с большой поддержкой, с самыми лучшими чувствами, отнеслись к этой оценке. Ну, а я думаю, что после того, как все прозвучит, вы сами без эмоций подумаете и решите, да, наверное, все-таки где-то, может быть, ну, вы же все сами-то себя знаете лучше, чем мы. Спасибо большое.